Проходя меж Московским и Невским, я обычно друзей встречаю, а сегодня и выпить не с кем. Что-нибудь, даже если и чаю. Только я не держу обиды, раз сегодня собрался пить, я в собеседнике выберу виды, твои дивные виды, Питер. Ты ж сидишь на краю державы, и любой с балтийским закатом оставляешь до боли ржавый и безумный режим за кадром. Мочишь ножки в Финском заливе, усадив на коленях Ваську. Васька смотрит, такой счастливый, только щурит от солнца глазки. Здесь когда-то Романов, Петр, русский флот превращал в армаду. А сегодня Кронштадт Осетр рвет отчаянно сети када. Миллионами льются оды, воспевая твое величие, умолчав про капризы природы, чтоб не выпасть из правил приличия. Но не слушай, что врут писаки, они лучше хотят казаться. Меня ж просто зовет Исаакий, по пути обнимает Казанский. И пускай ты столь строгий и стройный, и пускай ты мне только отчим, твои стены во мне достроены, в моих окнах белые ночи. И пускай мы не станем вровень, все ж нагнешься, шепнешь на ухо. Мы родные с тобой не по крови, мы родные с тобою по духу.